тучах весенняя гроза. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы развясь и играя, рахочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыль летит. Повисли перлы дождевые, солнце нити золотит. С горы бежит поток проводит, в лесу немолвный птичий гам. И гам лесной, и шумный гор, вторит весело громом. Ты скажешь, ветреная геба, кормя зевесового орла, громокипящий кубок с неба, смеясь на землю полила.